Всем привет, друзья! Сегодня необычный выпуск будни сервиса. Называется он «Я забрал у тещи машину». В общем, забрал у тещи машину с жалобой на стук сзади. Слушайте, это жесть. Она мне звонила, говорит: Паш, что-то подстукивает, может заберешь, посмотришь. Ну, я думал, так подстукивает что-нибудь там, шаровый наконечник. Охренеть тут звук, мне аж прям в мягкое место отдает. Очень похоже на то, что замерз амортизатор задний, и он очень сильно долбит. Сейчас вот я постараюсь найти какие-нибудь кочки еще пожестче. Я думаю, слышно будет на камере. Еще кочки будут, еще постараюсь снять. А потом покажу и расскажу, что на самом деле случилось, когда поднимем машину. Сейчас буду переезжать рельсы, и такой плавный поворот, я думаю, хорошо будет слышно. Хорошо было слышно. Вот что мне очень нравится, все равно Логан 2006 года выпуска. Я выбирал его лично там из многих машин. Блин, надежный пипец. Вот, несмотря на этот жесткий стук, машина идет прям превосходно. Новая резина, сцепление недавно поменяли, за подвеской так следим. Только что-то сзади у нас не срослось. Вот. Прям отлично. Прям вот уровень. Вот прям с душой машины делали первые. Первые Логаны, конечно, у нас первая фаза. 6-й год. Искать такие машины еще надо. Автомобиль поднимается вместе с колесом. Амортизатор замерз. Вот разность. Сейчас он отмерзнет и стрельнет. В общем, на самом деле все дело просто в некачественном амортизаторе, который замерз зимой. Причем они тут где-то месяца 3 назад были поменены. Бедный, как он тут молотил, а?